щуп надо. Ну, все сейчас закинем. Эти тоже будем устанавливать? А, ну тогда вот 4 все забыл. А с той стороны как? Там есть место? Сейчас еще один закинем, остальные туда. И туда. Обратно. Sol achter. Да, пойдет, пойдет. Все пока, да? Все. Сейчас, сейчас. Продал. А? Как девички? Да, так. Где будем устанавливать? Куда надо, Макс? Не, видно, что твердо. Смотри, у нас камень один сюда в уголок будет. Ага. Вот, ну там достанем. Сейчас мы доски положим, заехали. Он не сломается? На доски сделаем. А, тут тогда лучше нам бы в этот же мордой заезжать, Макс. Ну у нас же манипулятор же в это впереди, то есть туда. Послушай, вы слышали приезжать?
дорога. Ворота открывать? А он же подъезд. Не, а там есть дорога? Да, Да. есть там дорога. Посмотри там это. Путь сюда, да? Забор, а вот это, да, да? Не, чтобы я там не застрял, как бы. Не, Откуда? А? Нет, Зачем, это если- не дорога, а до Да сюда. зачем, если я отсюда могу сюда поставить? Ну, за камень, ну, пару штук, ребята, как бы. Ну, лучше мне проще отсюда, чем оттуда. Через забор. Отсюда нельзя? Ну, мне же надо лапу выставить или провод там еще. Да. Куда поставить? И забор. Куда оставить? Не, смотри, один у нас. Ну, один здесь получается. Я даже могу полностью не заезжать на камень, как бы. Вот только вот там закрыть камень и всё. Длинная. Там,
Balıklar da durmuyor. Ama bunlarla kalkınca şey yapacak diyorlar. Kamera sınırsın diye yaptım.
все закончили здесь. В Северском выгрузили газон, устанавливали камушки, 9 штук. Потом загрузили и обратно. Сейчас Первомайки. Первомайски будем разгружаться. Ну я только 10 буду, могу завтра. Позвоните завтра.